Храп– это не только мужская проблема. Во время беременности и после менопаузы женщины храпят почти так же часто, как и мужчины. Почему же так происходит? Когда уровень эстрогена и прогестерона снижается тонус дыхательных мышц, и воздух начинает проходить с трудом. Во сне мышцы горла и мягкого неба расслабляются, создавая тот самый вибрирующий звук. А если добавить лишний вес, усталость, алкоголь или простуду, риск увеличивается. Важно, храп – это не просто неудобство для партнера. Иногда он свидетельствует о синдроме апноэ, когда дыхание во сне останавливается. Если вы начали храпеть после 45 или во время беременности, не игнорируйте это. Проверьтесь у врача. Иногда за обычным храпом скрываются серьезные гормональные или дыхательные нарушения.